Месяцы подготовки, и вот она, финишная прямая. Старшеклассники проверяют себя на гибкость, силу и выносливость. Дана Шафеева занимается легкой атлетикой, поэтому специально к сдаче норм ГТО не готовилась. Говорит, пришла за компанию. Для меня самое сложное испытание, наверное, будет метание, потому что я никогда раньше не метала. Гафар Саттаров тоже спортсмен, играет в хоккей, но к сдаче норм подошел ответственно. Это проверка себя, признается парень. За 2 недели мы с тренером проходили сборы. Он нас хорошо подготовил. Тренировки были 2 раза в день, подтягивались, бегали, кроссы. Бег, прыжки в длину, подтягивания, наклоны – это обязательные испытания. Одно школьники могут выбрать сами. Например, пробежать кросс или метать снаряд. Испытания для мальчиков и девочек одинаковые. Вот, например, подтягивания. Только парни делают это на турнике 13 раз. Для девушек задание немного проще – лежа и на низкой перекладине. Но количество повторений больше – 19 раз. Сдача нормативов – дело добровольное и хорошо поощряемое. К золотому значку школьники получат дополнительные баллы к ЕГЭ при поступлении в вуз. Каждый университет решает сам, сколько дать баллов. От 1 балла до 10 баллов. Ну, вы же сами понимаете, 1 балл иногда решает, попадет он на бюджетную или вне бюджетку попадет. Кто и так уверен в своих силах при сдаче ЕГЭ, на этих соревнованиях выступают как настоящие спортсмены и нацелены только на результат. Артем Изеков ради сдачи норм еще в 8 классе записался в бассейн. Я делаю это только ради души своей, потому что я готовился к этому, я шел, и я не намерен останавливаться. Без золота я не уйду из этого стадиона. С 2018 года мотивация сдать нормы ГТО появится и у взрослых. В республике запускается первый пилотный проект поощрения. За выполненные задания татарстанцам начислят бонусы, которыми можно будет расплатиться, например, в магазинах спорттоваров или купить на них билеты на матч. Анна Городнова, Ренат Сафин, ТНВ, Казань.